Ребята, помните о том, что нельзя шутить с огнем. Кто с огнем не осторожен, у того пожар возможен. Пожар в лесу – беда большая, когда с огнем дети играя, шалят и поджигают лес. Сгореть он может просто весь. Ростом невеличкие, маленькие спички, только трогай спички, не имей привычки. Чтобы лес, звериный дом, не пылал нигде огнем, чтоб не плакали букашки, не теряли гнезда пташки, а лишь пели песни птички, не берите в руки спички. Береги